Вопросы экспорта и развития агропромышленного и рыбохозяйственного комплекса Дальнего Востока обсуждают сегодня во Владивостоке. Какое решение вынесли в ходе совещания? В Мирном разрабатывают проект облагораживания реки Ирилях. О чем говорили на собрании и какой в итоге будет новая зона отдыха. Якутянин едет покорять Антарктиду. Молодой человек едет с научно-исследовательской целью. В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Вопросы экспорта и развития агропромышленного и рыбохозяйственного комплекса Дальнего Востока обсуждают сегодня во Владивостоке. В совещании, которое проводит вице-премьер, полномочный представитель президента страны в Дальневосточном федеральном округе Юрий Трутнев, принимает участие глава Якутии Айсен Николаев. Как сообщил Трутнев, объем финансовой поддержки сельскохозяйственных проектов по линии Министерства по развитию Дальнего Востока и Арктики превышает 10 миллиардов рублей. По его словам, для реализации инвестиционных проектов в сельском хозяйстве министерством предоставляется комплекс мер поддержки, в том числе режим территории опережающего развития, налоговые и таможенные льготы, предоставление земли, создание инфраструктуры. В Якутске обрушилась часть моста через озеро Талое. Соединительная конструкция моста и пандуса отделилась от опорного пролета. При падении она слегка повредила трубу, которая проходила под мостом. Участок с обрушением не так часто применялся населением для переходов, однако для лиц с ограниченными возможностями, в частности для тех, кто передвигается на колясках, это предоставит некие неудобства. Стоит отметить, что мост оборудован 2 пандусами с каждой из сторон. На данный момент обрушившуюся часть временно огородили от посещений. Мне так кажется, что это происходило в течение длительного времени. И, возможно, среди возможных причин недостаточно проработанные проектные решения, видимо, либо плохое исполнение подрядчиками. Да. Сейчас нужно, во-первых, обеспечить безопасность на этот предмет, но на первый взгляд ничего такого нету чрезвычайного, да. Но, тем не менее, мы должны оградить доступ к этим, я думаю, что к обеим пандусам. Согласно программе «Комфортная городская среда», ежегодно в алмазной столице вводится новый объект благоустройства. В прошлом году им стала площадь в городском парке, а на этот год городские власти разработали проект облагораживания берега реки Ирилях. Но по условиям программы проект должен быть согласован с общественностью. Для этой цели всех активных горожан пригласили и провели встречу. О чем говорили на ней и какой в итоге будет новая зона отдыха, расскажет Роман Муконин. Публичный семинар по проектированию провели в МРТК руководители городской администрации Мирного. Для этого пригласили общественность и представителей бизнеса. Им представили новый проект зоны отдыха на реке Ирилях. Как раз для его утверждения чиновникам было необходимо мнение горожан по расположению объектов, а предпринимателей просили подумать над созданием рабочих мест и тем, как в дальнейшем распорядиться новым парком. После обустройства всей этой зоны, да, нам нужно будет понять вообще, в принципе, по какому пути идти. То ли по пути, как в парке мы делаем с вами, да, за счет бюджетных средств разыгрывается аукцион, выбирается на электронных торгах подрядчик, который будет содержать и обслуживать всю эту зону, я не знаю, как в городском парке. Да? Тогда это опять денежные средства бюджета, которых мы вам вначале сказали, у нас недостаточно. Тогда, может быть, можно подумать о том, что передать либо в госведение этот объект, либо в концессию, по договору концессии, да, там на 49 лет. Проект разработан архитекторами из Якутска. Он включает в себя пляж, велопрокат, сцену, детскую площадку и кафе. К нему были созданы несколько вариантов логотипов. Их теперь обязаны иметь все подобные объекты. Все мнения присутствующих, высказанные по делу, фиксировались, после чего вводились изменения. Это могло касаться всего, от материалов отделки до экономической обоснованности стоимости разных услуг. Я пришел, потому что считаю это долгом каждого активного гражданина, не безразличного, который видит будущее этого города, участвовать в подобных мероприятиях, высказывать свою точку зрения, свои пожелания, чтобы потом не разводить руками, не говорить, ну как так получилось. Я вносил некоторые приложения по зонированию, по распределению зон, которые очень шумные, которые менее шумные, спокойные. Это тоже было реализовано. Вот. Сейчас это довольно грамотно, все скомпоновано. На мой взгляд,
достаточно интересный и любопытный проект для города Мирного. Конечно, хотелось бы более продуманные получить варианты, но понятное дело, что для предварительного варианта это вполне себе неплохо. На мой взгляд, я лично предлагал у нас обратить на такую важную деталь любого общественного пространства. Это туалеты всего-навсего. И хотел обратить внимание на то, что они должны быть бесплатны для населения. В итоге общими усилиями удалось определить некоторые параметры по примерному количеству работников, тематическому наполнению зон и многого другого. Мы наблюдаем вовлеченность общества и горожан, вовлеченность горожан в проект. Степень его вовлеченности растет, и это очень приятно. И вот эта встреча в формате проектного семинара, я считаю, что она для первого раза очень удалась. Теперь проект будет направлен в Москву на рассмотрение конкурсной комиссии Минстроя России. И если он пройдет все необходимые процедуры, Мирный получит федеральное финансирование на его реализацию. Роман Муконин, Роман Ларин, телеканал «Алмазный край». Айсен Афанасьев – второй якутянин, который шагнет на землю Антарктиды. Молодой человек едет с научно-исследовательской целью Антарктика, как и Арктика. Стратегически важный объект для всего мира. Якутянин на протяжении года будет изучать магнитное поле Земли и его колебания, от которых, по словам молодого ученого, зависит и погода, и даже полеты баллистических ракет. Отметим, что Айсен отправляется на самый юг Земли уже во второй раз. Его первая поездка была в 2013 году. И вот спустя 6 лет юноша вновь отправляется изучать Белый край, но уже в составе 64-й российской антарктической экспедиции. С 30 членами экспедиции Айсену Афанасьеву предстоит прожить целый год. Юноша уверяет, что якутская закалка помогла ему на первой экспедиции. Во время второй зимовки он также надеется на силу духа и твердость характера. В 1961 году был подписан договор об Антарктиде, который говорит о том, что Антарктида – это полностью нейтральная территория только для научных исследований. У России там 5 зимовочных станций и около 3-4 сезонных станций. 5 зимовочных станций – это вот самые основные, это Беллинсгаузен, Мирный, Восток, Прогресс и Новолазаревская. И есть еще сезонные станции, это Молодежная, Дружная и Русская. Как передает наш собственный корреспондент в Петербурге, Айсен Афанасьев уже вылетел из города на Неве и в данное время находится в Кейптауне. Это Южноафриканская республика. Через несколько дней российский корабль «Академик Федоров» доставит членов экспедиции на землю Антарктиды. Художник-модельер Августина Филиппова отмечает 25-летний юбилей творческой деятельности. Сегодня модельер продолжает создавать шедевры национального костюма. Она воспитала десятки талантливых модельеров. Сегодня Августина Филиппова рассказала журналистам о перспективах развития якутской национальной одежды. Как отмечает модельер, необходимо поддерживать молодых модельеров, в частности, помочь им с проблемой аренды помещения. В рамках юбилейных мероприятий 24 марта в Театре оперы и балета пройдет торжественный вечер, где модельер представит коллекции разных лет, а также пройдет дефиле работ молодых модельеров. Успехи – это успехи моей ученики, которые сейчас знаменитые ученицы. Я ими горжусь. И самое главное у нас на развитие якутской одежды. По республике уже я везде ездила, с народом встречалась. И, конечно, за рубежом. И сколько моделей, это я даже не считаю. В Удачном прошел хоккейный турнир за Кубок Мирнинского района. За главный приз боролись команды из Удачного, Айхала и Мирного. В течение 3 дней болельщики наблюдали за яркими играми, дерзкими моментами, радостью побед и горечью поражений. По традиции в финале встретились 2 сборные из Мирного и Удачного. Также судьи и игроки отметили команду из Айхала. По сравнению с прошлыми годами они стали на уровень и улучшили качество ведения игры. Кто в итоге стал победителем в районном турнире, расскажет Злата Курбанова. На ледовой арене 2 сильнейшие команды района из Мирного и Удачного. Противостояние этих сборных стоит еще с основания хоккея в Мирнинском районе. Не первый год они борются за звание лучшей хоккейной сборной в районе. На льду было жарко. Команды не давали приблизиться к своим воротам ни на метр. Но спустя несколько минут первого тайма ворота распечатали гости поля, но после получили ответную шайбу.
На протяжении всей игры сборные сравнивали счет, но в последние 5 минут третьего периода команде «Удачный-1» удалось забить в ворота соперника еще одну шайбу. Но мирнинцы не намерены были уступать. Сборная алмазной столицы в последнюю минуту матча решила рискнуть и поменяла вратаря на дополнительного игрока команды. Нам что терять? Либо 2 проигрываем, либо 1. Какая разница? То есть создаем численное преимущество и стараемся забить теми силами, что есть. Моментов было и в наши ворота много, и в их ворота много. Но нам маленечко не хватило мастерства, чтобы забить. Несмотря на риски мирнинской сборной, матч закончился со счетом 5-4 в пользу хозяев поля. Удачнинские спортсмены признаются, чтобы одержать победу, пришлось сильно попотеть. Очень было тяжело, особенно первые 2 периода. Задохнулись вообще. Если честно, очень соскучились по таким играм. Ребята мирные, просто молодчики, прям хорошая команда. Прям очень было тяжело. Ежегодно в турнире выявляет самую сильную команду. Но суть соревнования – определить лучших игроков района и сформировать сборную, которая в апреле представит Мирнинский район на республиканском турнире в городе Нерюнгри. Сейчас эта работа ведется с нашими ответственными лицами по хоккею. Определяется именно сильнейший состав. И дальше уже организационные вопросы отрабатываются для того, чтобы показали свое мастерство наши спортсмены, именно хоккеисты, как и мужественные те мужчины нашего Мирнинского района. Бронза в турнире досталась айхальской команде. Серебро отправилось в Смирный. Победителями турнира стала сборная «Удачный-1». Пока нам известны только команды-победители, но очень скоро мы узнаем имена тех спортсменов, которые отправятся представлять наш район. Злата Курбанова, Денис Сиротин, телеканал «Алмазный край». Это были новости в прямом эфире. Еще больше информации на наших сайтах як24.ру и nvk-online.ru. Не переключайтесь.